Эти собаки были выведены для охраны скота от диких животных в отдаленных районах. Как правило, они очень сильны физически и независимы. Порой они могут не проявлять большого интереса к играм на свежем воздухе, потому что они абсолютно самодостаточны. Благодаря необычайной выносливости собаки этой группы могут наслаждаться прогулками в любую погоду. Их основным времяпрепровождением, скорее всего, станет наблюдение за вами и вашим домом. Правильный подход к воспитанию и социализации этой собаки крайне важен, и начинать его стоит как можно раньше. Рекомендуется обучить их подавать голос и успокаиваться по команде. Эта разновидность собак отличается преданностью, но демонстрирует ее значительно менее открыто, чем остальные собаки.